Друзья, вас интересовало вот в комментариях, как же я готовлю завтрак, ну вообще бытовые такие вопросы. И вот сейчас с вами решил показать готовку манной каши. Так, вот манка, крупа. Наливаю в сковородку кипяток, который только-только вскипел. Не забываем сюда добавить сахар. Это раз, сахар. Так. Добавили. Соль, отдельно соль. Добавляем щебеток соли немного. Все это перемешиваем. Удобная открывашка, закрывалка. Очень удобно. Что там у нас? Горит огонь. И перемешиваем. Опс, у меня и ложку утонула. Бывает. Так, немного лишнего добавил. И вот кашка почти готова. Так, быстро, нормально все снимает. Снимает, все отлично. Так. Ну, в общем, кашка получилась. Да, немножко с комками, но это я лишнего добавил. Ну вот, в общем, все, кашка готова. А сюда мы ставим кипятить воду. Все, друзья, вот у меня кашка готова. Теперь буду завтракать. Все. И вам приятного аппетита.